Несуществующий этаж. Часть 3. Первые 2 части уже на канале Garrett Stories. Ссылки в описании. Рука Кира уткнулась в холодную и жесткую поверхность зеркала. На руке пискнули умные часы, оповещая о том, что наступила полночь. До Кира начало доходить, что произошло. Первое, о чем он подумал, что вот теперь точно отец ему всыплет. Мозг стал уже придумывать оправдания всех последних поступков, как вдруг Кир понял, что отца больше нет. Грустить? Нет. Кир не грустил ни капли. Его охватила радость. Теперь он сам по себе. Сзади в кабине лифта замигал свет. Кир развернулся и побежал к лифту. Не хватало еще тут застрять до следующего дня рождения. Дверь квартиры он смог открыть не сразу. Руки дрожали от волнения, да и мутило от алкоголя. На звук открывшейся двери из кухни крикнул женский голос. «Кирюш, ты? Мой руки и проходи на кухню. У меня сюрприз». Кир послушно пошел мыть руки. Благо, расположение комнат было одинаковым. В ванной он умылся холодной водой, надеясь, что вода смоет остатки алкоголя. Увидел зубные щетки в разных стаканах, в голубом и розовом. Он скривился, как предсказуемо. Взял щетку Кирилла и почистил зубы. Умывшись, Кир вышел из ванной. Осторожно прикрыл дверь и пошел на кухню. Первое слово, которое ему пришло на ум, когда он увидел кухню, было «яркое». Посредине стоял большой овальный стол. Около него, спиной к нему, суетилась женщина. Кир кашлянул. Женщина подскочила и обернулась. На Кира смотрела ожившая с фотографий его мама. Даже прическа была та же самая, светлые волосы до плеч. Она тепло улыбнулась, подошла и обняла его. Кир не ожидал этого. У них дома было не принято проявлять телячьи нежности. Но было приятно. Он поднял руки, чтобы обнять в ответ, но услышал напряженное. «Ты что, пил, Кирилл?» Кир разжал челюсти. И тут то же самое. Ей-то какое дело? По сути, она чужой ему человек. А все туда же, воспитывать. Все его только воспитывают, и никому не интересно, что ему на самом деле надо. Алкоголь усиливал гнев, обиду, поднимал из глубин сознания ненависть и злобу. Кир резким движением оттолкнул маму от себя. «Пил? И что?» Он крикнул ей это в лицо. Мама отшатнулась от злобного крика, как от удара, а Кир развернулся и пошел искать свою комнату. Мама ошарашенно смотрела ему вслед. За ее спиной на праздничном торте потрескивало 16 свечей. Утром Кир проснулся рано, но он боялся выходить из комнаты. Прислушивался, надеясь, что мама уйдет куда-нибудь и оставит его одного. Алкоголь выветрился, и ему было стыдно, что он накричал на нее. Кирилл ему этого уж точно с рук не спустит. Но Кирилла нет, и не будет целый год. А он тут. И ему этот год надо жить и видеть маму каждый день, взаимодействовать с ней. Кир закрыл глаза, поморщился. Черт, придется идти и просить прощения. А он жутко не любил этого делать. Бывало, он нагрубит бабушке, отец заставляет просить прощения, а он стоит, насупится, смотрит в потолок и молчит. До тех пор молчит, пока бабушка сама не махнет рукой и не простит. Кир осторожно открыл дверь и вышел из комнаты. Мама сидела на кухне. Перед ней стоял праздничный торт с потухшими свечами и большая чашка. «Сядь». Мама строго кивнула на стул напротив. Кир опустился на стул. Мама явно не спала. Темные круги, заплаканные глаза. Киру стало стыдно. Он хотел извиниться, но мама продолжила. «Я отменила все наши планы на сегодня и уезжаю к бабушке». Голос ее дрогнул. «Ты остаешься подумать о своем поведении. И запомни, так со мной себя вести нельзя. Никому». Кир не успел ответить. Она встала, прошла в прихожую, оделась, взяла сумку и вышла.
Кир выдохнул. Вот повезло так повезло, и извиняться не пришлось. Потом он встал и поплелся к себе в комнату. Проходя мимо зеркала в прихожей, он вздрогнул. В отражении на него смотрел он сам, но с длинными лохматыми волосами. Кир осторожно подошел к зеркалу. На всякий случай ткнул в него. Потом заржал над своим страхом. Потрогал волосы. Черт, патлы эти. Надо состричь. Но сначала надо найти деньги. И Кир сразу пошел в комнату мамы. На мамином столе стояла фотография отца. Кир взял ее, щелкнул по отцу пальцем. Хмыкнул. «Здорово, батя. Ну чё, здорово я спрятался. Тут ты меня не достанешь своей моралью». Молодой отец молча улыбался Киру. «Вот стой тут и смотри, как я деньги буду тырить». Кир поставил фотографию так, чтобы отцу на ней было видно всю комнату, и стал обшаривать шкаф. Деньги он нашел в столе. Мама не прятала их от Кирилла. Они лежали на виду в верхнем ящике стола. Сумма была настолько большая, что им бы с отцом ее полгода зарабатывать пришлось. У Киры захватило дух от возможностей. Он умылся, позавтракал тортом и пошел искать что-нибудь нормальное из одежды Кирилла. Нормальной одежды, с точки зрения Кира, не оказалось. Он взял что потемнее, сунул в карман деньги и вышел из квартиры. Мама вернулась через 2 дня. Дверь квартиры была не заперта. Она осторожно вошла и не узнала свою квартиру. На кухне валялись пакеты из Бургер Кинга. Грязные следы вели по коридору в комнату Кирилла. Мама постучала. Кто-то промычал в ответ. Она открыла дверь. В комнате стоял жуткий запах перегара. Мама решительно прошла к окну, открыла его. Свежий весенний воздух с шумом ворвался в комнату и стал гнать темные тяжелые запахи. Она подошла к кровати сына и стала трясти его. Кирилл, Кирилл, что здесь происходит? Кирилл, вставай немедленно. Сын промычал в ответ что-то нечленораздельное. Мама сдернула одеяло. Кирилл, вставай немедленно. Тут с другой стороны кровати, откуда-то с пола, промычали. «Женщина, отстаньте, дайте поспать. Нам ничего не надо, спасибо». Мама взвизгнула от неожиданности. Потом обошла кровать. На полу спал какой-то парень, накрывшись ее одеялом. Она сдернула одеяло. Выйдите вон, или я вызываю полицию. Парень поднял голову и начал неуклюже вставать. Мама сидела на кухне, поставив локти на стол и обхватив руками голову. Она не узнавала своего сына. Она не понимала, что произошло в день его рождения. Для мамы Кирилл ушел гулять с друзьями, а вернулся пьяный и чужой. Кирилл зашел на кухню, налил воды, жадно выпил, потом налил чаю и сел напротив мамы. «Извини», — буркнул он. Мама подняла голову и ужаснулась. Что с твоими волосами? Что происходит, Кирилл? Кир мотнул стриженной головой. Он не знал, что отвечать. «Не знаю. Пока будем жить, как получится. А там посмотрим». Остаток дня он чистил квартиру. Это он умел делать отлично. Отец приучил его к идеальному порядку, как в казарме. Убирал квартиру сам. Мама пристально наблюдала за ним, что Кира подбешивала. Но лучше так, чем снова очередная мораль. В школе Кирилла не поняли нового имиджа Кира. Парни сторонились его, а он и не настаивал. Девчонки ему понравились, красивые. Дернул одну за руку, чтобы познакомиться, а она скривилась. «Фу, отойди от меня, Нормис!» В своей новой одежде с короткой военной стрижкой Кир выглядел черной вороной среди пестрой толпы одноклассников. На перемене к нему подошел один из парней. Блондин в белой рубашке с закатанными рукавами и темно-оранжевом галстуке. «Чё, Кирюх, в армию готовишься? Совсем туго жить стало?» Парни загоготали. А Киру вдруг стало обидно. Эти пестрые из-за прически наклеили на него ярлык. Так сказать, осудили и приговорили одним днем. И он решил вопрос как умел, врезал блондину.
Все ахнули. Вступаться за блондина никто не стал, хотя Кир был готов биться со всеми. Все расступились. К Киру тут же подошел охранник и, крепко взяв его за локоть, повел к директору. Вызвали мать. Она молча слушала директора, ни разу не взглянув на Кира. Директор пообещала, что еще одна драка в стенах школы, и Кира выгонят. Мама все так же молча кивнула. Потом велела ему одеваться. Когда они вышли из школы, мама остановилась. Кир приготовился к нотациям, но мама заговорила совсем о другом. Кирилл, кто ночевал у тебя, пока меня не было? Кирилл нахмурился. «Зачем тебе?» У меня пропали деньги. Не мои. Сумма крупная. Деньги для съемочной группы. Ты знаешь, что я всегда их оставляю в ящике стола. Их там нет. Понимаешь, Кирилл? Это уголовка. Или меня посадят, или того парня. Выбирай. Мама не допускала мысли, что деньги взял Кир. Киру стало стыдно. Он не мог допустить никакой уголовки. Поэтому пришлось сознаться. Какое-то время мама шла рядом и молчала. Потом она произнесла. Ты должен отработать эти деньги. Пойдешь рабочим на площадку. Каждый день после школы. Твоей зарплатой будем гасить кредит. Кир кивнул. Он знал, что мама Кирилла снимает кино. Ему даже интересно было поработать на съемках. После школы, каждый день, включая выходные, Кир стал ходить вместе с мамой на съемки. Одновременно мама работала над несколькими проектами. Снимала сериал, рекламу и игровой фильм. Кира поставили к световикам. Он был у них на побегушках. Сначала ему было интересно. Он погружался в работу с головой, задавал много вопросов. Световики неохотно, но отвечали. А потом главный из них сорвался на него. Что ты дуришь? Ты все это знаешь. Нас проверяешь, что ли? Или пранк какой снимаешь? Тогда это не к нам. Ищи дураков на улице. Кир обиделся, замолчал. Он вдруг стал замечать, насколько он тут лишний. Сам процесс внешне выглядел абсолютно хаотичным. Но в этом хаосе все были при своем деле. И все работало как единый слаженный механизм. Отойдет один человек, и механизм замирает, ждет его. А если Кир отойдет, никто не заметит. Он и ушел. Кир шел по улице, и на него наваливалась тоска. Если бы кто-то сейчас сказал, что он тоскует по отцу, он бы рассмеялся тому в лицо. Но сидело внутри что-то жутко одинокое, и было страшно от того, что он один в этом мире. И Кир неожиданно вспомнил про бабушку с дедушкой и решил поехать к ним. Они с отцом часто ездили в деревню на автобусе, так что дорогу Кир знал прекрасно. Он поехал на вокзал, купил билет на автобус и через час уже трясся в пазике. К деревне он подъехал уже в сумерках. Дом бабушки стоял на месте, но забор был какой-то другой. Кир потрогал забор. Деревянный. Но прошлым летом дед ставил железные ворота. Киру стало страшно. Он заколотил дверь. Залаяла собака. «Рекс!» — крикнул Кир. Собака залаяла еще злее. В доме включился свет. На крыльцо вышел мужик в трусах и телогрейке, надетую на майку. «Ты кто? Что тебе надо?» — крикнул мужик. «Это не дед», — понял Кир. И вдруг он внезапно осознал. В этой реальности у Кира никого не было. Он прислонился к забору спиной, сполз на корточки и так сидел, когда его нашел хозяин дома. Потом он завел его в дом, позвонил матери, взяв телефон Кира. Уже ночью на такси приехала обеспокоенная мать и забрала его домой. До самого дома Кир не говорил ни слова. Мама спрашивала, почему он сюда приехал. А как ей рассказать? Да ну ее. Ночью, лежа в кровати, Кир понял, что теперь это и есть его жизнь. И жить он может по своему усмотрению, не оглядываясь на семью. Ведь ее у него больше не было. Но без семьи человек не может. Мама не годилась. Чуть что, либо мораль, либо слезы. И она в нем видит Кирилла, а не его самого. И Кир решил создать свою семью.
дворовую стаю. Каждый вечер он выходил во двор и высматривал местных пацанов. Через несколько дней он нашел их точки сбора. А потом началось завоевывание авторитета. Стать вожаком своей стаи – вот что было важным для Кира. Он подходил к группе пацанов, спрашивал, кто главный. Выяснив, он без раздумий бил тому в лицо, а потом с показной жестокостью забивал ногами. Ну а далее группа переходила под него. В следующий вечер все повторялось. Вчерашняя группа еще надеялась, что этот чужой проиграет в драке. Но Кир не мог проиграть. Каким-то волчьим чутьем Кир понимал, что завоевать авторитет и сколотить стаю – это первый шаг. Теперь надо этот авторитет удержать. А для этого их всех надо повязать в чем-то неправильном, чтобы уже никто друг от друга никуда не делся. Нужна была цель. И цель нашлась очень быстро. В районе, где орудовала банда Кира, было несколько элитных школ, включая школу Кирилла, в которой сейчас учился Кир. Эту школу он не стал трогать. Но вот на остальные ему было наплевать. Его пацаны подкарауливали учеников и грабили их. Кир не брал себе ничего, но если кому-то удавалось найти у жертв деньги, половину он забирал себе. Классовая ненависть цвела в стране всегда. Кир понимал это, и лозунг «бей богатых» всегда отлично работал. Он притягивал не только местных, но и пацанов из соседних районов. К Киру на поклон с просьбой принять к себе приходили целые группировки. Сеть Кира росла и ширилась. Мама уже ничего не говорила. Она боялась своего сына. Он превратился в жестокого и холодного монстра. Больше всего она боялась его глаз. В них плескалась холодная равнодушная ненависть. А мама еще помнила те, другие глаза сына. Она сильно тосковала по ним. Непроходящая боль поселилась внутри нее и забирала смысл существования. Мама будто закрывалась в себе и уходила куда-то внутрь. Она перестала улыбаться, все время ежилась, будто ей было холодно. Если бы Кирилл сейчас увидел свою маму, он бы не узнал ее. А прошло меньше года с прошлого дня рождения. В квартиру стали заходить неприятные личности. Однажды один из них так напугал соседку бабу Свету, что к ней вызывали скорую помощь. Правда, узнав про это, Кир сразу жестко избил того, кто напугал. Так что маму и соседей больше не трогали. Кир мог бы гордиться тем, что сделал буквально за полгода. Он был теперь не один. У него появились деньги. Авторитет Кира стал непререкаем. Но те, кто был ближе к нему, замечали его страх перед зеркалами. Кир действительно вздрагивал, если видел свое отражение. И чем больше разрасталась его стая, тем больше рос страх внутри Кира. Страх все потерять. В школу Кир ходил редко. Директор звонила маме, писала, но она не могла его заставить. Кир твердо заявил, что школу закончит, но поступать никуда не собирается. Случай изменил все. Блондин продолжал задирать Кира в школе, но Кир, чтобы не было проблем, не реагировал на его провокации в стенах школы. А после школы блондина забирал водитель отца. Но однажды водитель опоздал. И Кир, выйдя из ворот школы, увидел блондина, ждущего машину. Блондин увидел его тоже. Он дернулся в сторону школы. Но ворота загородили пацаны, ждавшие Кира на улице. Кир плотоядно улыбнулся, кивнул в сторону блондина и отошел в сторону. Пацаны окружили блондина. Один забрал из рук телефон. Остальные стали оттирать его в сторону, туда, где не было камер. Дальше Киру стало неинтересно, и он ушел домой. Вечером в дверь позвонили. Кир напрягся. Он знал, что пацаны в этот раз перегнули черту. Слишком жестокий урок преподали блондину. Тому даже что-то на лице зашивали. И Кир ожидал последствий. Со звуком дверного звонка
Внутри метнулся и затих страх. Кир взял себя в руки и стал слушать, что происходит в прихожей. Мама разговаривала с каким-то мужчиной. Потом громко позвала его, Кира. Неужели пацаны сдали? Такое он допускал, он никому не верил. Кир вышел из комнаты. В прихожей стоял высокий мужчина. Не полицейский. Мужчина был хорошо и дорого одет. Здравствуй, Кирилл. Мужчина протянул руку. Кир подошел и пожал ее. Мама жестом протянула руку в сторону кухни. Может быть, там удобнее разговаривать? Мужчина, не разуваясь, прошел в кухню и сел в центре. Было видно, что он привык быть главным и управлять всеми процессами своей жизни. Кир сел рядом. Мама хотела сесть тоже, но мужчина покачал головой и сказал: Вам лучше не слышать этого разговора. Если Кирилл сочтет необходимым, он поделится. Маму это задело, но, подумав, она решила, что так будет действительно лучше. Их сегодняшний гость отличался от людей, которые просачивались в квартиру и шмыгали в комнату Кира, бросив на ходу «здрасте» и не глядя на мать. До нее доносились слухи про то, что творит банда ее сына. Она переругалась со всеми соседями, которые жаловались ей на Кирилла. Она пыталась поговорить с ним, но он молчал и не отвечал ни на один вопрос. Сегодня у нее было ощущение, что этот разговор может кардинально изменить их с сыном жизнь. Она кивнула и вышла из кухни, закрыв за собой дверь. Мужчина проводил ее взглядом, который Кир понял по-своему. «Подслушивать не будет. Говорите». Мужчина тяжелым взглядом припечатал Киру к стулу и спокойно произнес: Ты знаешь, кто я? Я отец Дмитрия Шелковского. У Кира все упало внутри. Знакомая фамилия. Ах ты черт! Отец блондина. Значит, кто-то сдал из пацанов. Разберемся. Мужчина продолжил. Знаешь такого? Кир кивнул. Знаешь, что с ним произошло? Кир молчал. Уверен, что знаешь. Всех, кто участвовал в избиении, поймали, и им грозит срок. И ты им никак не поможешь. Кир молча слушал, глядя перед собой в стол. Что меня удивило, ни один из них тебя не выдал. Причем не потому, что верное, а потому, что ты управлял ими так, что они все считают, что избить моего сына было их решением. Но я знаю о вашей размолвке с Димой. Я знаю все, что происходит в этом районе, как и в других. Кир продолжал молчать, но его лицо расслабилось. Он начал понимать, что ему ничего не грозит. Иначе этот мужчина не пришел бы к нему домой. Мужчина откинулся на спинку стула и с прищуром посмотрел на Кира, будто пытаясь взглядом охватить его целиком. Кир поежился от этого взгляда. Он почувствовал себя маленьким пацаном. Ты считаешь себя хозяином района? Ты ошибаешься. Это мой город. И я знаю про всякую мышь, которая возомнила себя крысиным королем. Сегодня ты заплатил за здоровье моего сына чужими судьбами. Они надолго сядут, уж я постараюсь. Но теперь ты мой должник. И ты мне интересен. До сих пор ты не делал ошибок. Мужчина перечислил рейды, которые Кир совершал со своей стаей. Некоторые были в разных местах одновременно. Кир не участвовал в них, но организовывал и управлял. Мужчина перечислил трофеи, которые получили его пацаны, и даже указал сумму, которую передали Киру. Кир был впечатлен. Он сидел не дыша и ждал. Ждал, когда мужчина перейдет к самому главному. К тому, зачем он пришел к нему домой. Руки дрожали. Воздух сгустился. Кир чувствовал, что сейчас происходит нечто важное в его жизни. По глазам вижу, ты все понял. А теперь к сути. Дима мой единственный наследник. Но он не видит дальше своего носа, как ты уже заметил.
В будущем ему понадобится серый кардинал. Человек, который под его именем по-настоящему будет управлять городом. А может и страной. Мужчина хохотнул. Потом снова посмотрел тяжелым взглядом. Знаю, что вы не ладите. Но это и не обязательно. Слушать будут тебя, а не его. Империя, которую я выстроил, не должна пропасть. Это главное. «И что вам нужно?» Уже угадывая ответ, пересохшими губами спросил Кир. Нужно твое принципиальное согласие. И мы будем растить из тебя серого кардинала. Кир закрыл глаза. Власть. Наконец-то. Вот то, что ему нужно. Он не для этого района. Он гораздо больше, чем его стая. Власть и масштабность. Власть над городом. А потом и над страной. Кир чуть ли не застонал. Руки сжались в кулаки. Он вздохнул полной грудью. Мужчина внимательно наблюдал за ним и расслаблялся. Он правильно выбрал этого мальчишку. Ему не нужны деньги. Ему нужна власть. И он умеет держать себя в руках. Кир открыл глаза. «Я согласен. Что я должен сделать?» Мужчина удовлетворенно кивнул. Ты должен измениться. Оставить всю эту беготню по городу и начать учиться. Поменять имидж. Мужчина поморщился, глядя на него. А у Кира раздраженно дернулась верхняя губа. Ты закончишь школу с хорошими оценками. Потом ты поступишь на государственного управленца в Москву. Дальнейшие шаги будем обсуждать. Кир досадливо поморщился, вспомнив, что его оценки скатились в самый низ. «А если у меня не получится поправить оценки?» Получится. Мужчина всем корпусом наклонился к нему. Потому что ты уже почувствовал запах безграничной власти, мальчик. Запах дорогих духов окутал Кира. Он хотел в мир этого мужчины. И для этого он сделает все. Мужчина встал и пошел в прихожую. На ходу он бросил. У тебя скоро день рождения. Неплохой повод поближе познакомиться с моим Димкой. Отметим в моем ресторане. Приедешь с мамой. Стилист и визажист позвонят за день до празднования. Начнем формировать твой имидж. Мужчина вышел, не дожидаясь ответа от Кира. Он не заметил, что Кир остался стоять, как громом пораженный. День рождения. Кирилл. Зеркало. Что же делать? Мама тихо вышла из комнаты. Зачем к нам приходил мэр города? Кир непонимающе глядел на нее. Мэр города? Потом внутри будто что-то щелкнуло, и он ответил. Позвал нас с тобой в свой ресторан отмечать день моего рождения. С того дня все изменилось. Кир резко оборвал все связи с пацанами района. Он переоделся в рубашки, брюки и галстуки. Он прилежно ходил в школу и старательно делал уроки. С тем же упорством, с которым он создавал свою банду, он стал исправлять оценки. Успеваемость поползла вверх. По совету Анатолия Алексеевича, мэра города, Кир стал принимать активное участие в политической жизни страны, набирая лишние баллы для поступления в вуз. Мама могла бы радоваться, но для нее Кир оставался прежним, холодным и равнодушным. Сменилась лишь оболочка. Дома они продолжали жить как малознакомые люди. Полегче стало только в отношениях с соседями. Они решили, что ее сын взялся за ум, поздравляли ее. Мама вяло благодарила в ответ. До весны Кир сумел исправить большую часть оценок. Другую часть он собирался подтянуть в последней четверти. О дне рождения и о Кирилле он пока старался не думать. В начале марта мэрия города проводила очередную акцию на тему «Мудрое будущее». Акция проводилась в их школе и подразумевала общение учеников старших классов и студентов с пожилыми людьми. Игры, концерты, подарки. Все как всегда.
Кир стоял на раздаче подарков. К нему подошла высокая пожилая женщина. Назвать ее старухой язык не поворачивался. Стать и достоинство сквозили в каждом ее движении. Но шла она к нему с трудом, будто сквозь вату. Подойдя, она отказалась от подарка. Потом она наклонила к нему голову и с усилием негромко сказала. Здравствуй, Кир. Кир вздрогнул, но быстро взял себя в руки. Он улыбнулся. «Здравствуйте. Простите, не знаю, как вас зовут». Она ответила. Марья Васильевна, тебе пора возвращаться, Кир. Многое изменится, если ты останешься тут. Многое сломается. Беда будет. Тебе нельзя здесь оставаться. Тебя ждут. Не дожидаясь его реакции, она развернулась и также с трудом двигаясь, медленно пошла к выходу. Ноги Кира стали ватными. Кто она? Откуда она знает? Казалось, во всем актовом зале наступила гробовая тишина. Люди двигались, но он не слышал ни звука. Кир посмотрел на руки. Они дрожали крупной дрожью. Музыка и голоса вернулись в его сознание оглушающей волной, и тогда он побежал. Он искал эту старуху везде. По улицам вокруг школы, по этажам. Ее не было. И он заорал в пустой коридор. Не твое дело! Пусть хоть все миры сломаются! Кир перепугался. Отчаянно. И он ненавидел себя за этот страх. Он боялся и злился все сильнее. Нет, у него здесь настоящее будущее, которого никогда не было там, рядом с отцом. К черту ту реальность, к черту старуху, к черту Кирилла. Он остается здесь. К черту, к черту, к черту. Кир глубоко вдохнул, шумно выдохнул, засунул руки в карманы брюк и, насвистывая, вернулся в актовый зал. За день до дня рождения за ними с мамой приехала машина. В машине уже сидел стилист. Они поехали в торговый центр. От салона красоты мама отказалась. 19 марта Кир проснулся рано. Он лежал, прислушиваясь. Он слышал, как его зовет Кирилл, но не отвечал. Кир не выходил из комнаты. Мать к нему не зайдет, а он должен узнать для начала планы Кирилла. Когда Кир услышал голос отца и дяди Паши, у него перехватило дыхание. К глазам поступили слезы. Отец и дядя Паша поздравляли Кирилла с днем рождения и велели ему одеваться потеплее. Интересно, что они придумали? Куда они его повезут? Ревностно подумал Кир. А потом он вспомнил про свои планы и хотел было громко позвать маму, но вовремя прикусил язык. Нет, еще не время. Он прислушался. Мужские голоса удалялись в сторону прихожей. Хлопнула дверь. Наступила тишина. Кир облегченно выдохнул и пошел будить мать. В конце концов, это его первый день рождения в этой реальности. Праздник в ресторане прошел напряженно. Кир и его мама, а также мэр со своей молодой женой и Димкой сидели за большим столом. Кир не пил, а вот Димка целенаправленно надирался. Маме с женой мэра было не о чем говорить. Скучный праздник разбавляли посетители ресторана. То и дело они подходили к столу, выказывали почтение Анатолию Алексеевичу, целовали руки его жене и маме Кира. Димка куда-то исчез. Довольно скоро Анатолию Алексеевичу позвонили. Он извинился и ушел вместе с женой. Ушла и мама. Кир сидел один за накрытым столом и представлял, что все это его. И ему это очень нравилось. Он понимал, что надо что-то решать. Но подсознательно он уже принял решение. Еще тогда, когда он встретил ту старуху. Решение далось ему удивительно легко. Кир посмотрел на часы. Пора.
Он встал и вышел из ресторана, не оглядываясь. Дома он переоделся в темно-синюю куртку и черные джинсы. Купил эту одежду заранее. Он знал, что Кирилл оденется именно так, как год назад был одет он, Кир. Он слышал, что Кирилл зовет его, но не отвечал. Мамы дома не было. Из ресторана она уехала к бабушке. Так что Кирилл никого услышать не мог. Кир вышел из квартиры, нажал кнопку лифта и со страхом ждал, когда он окажется на его этаже. Кир надеялся, что за год изменилось слишком многое, и странная кнопка не появится на панели. Надежды не оправдались. Кнопка выпукло блестела и притягивала. Кир нажал. Как в прошлый раз, двери закрылись, кабину тряхнуло, и двери снова открылись. Перед Киром снова был грязный, темный, заброшенный коридор. В глубине помещения блестело зеркало. Кир осторожно подошел к нему. Поднял руку. Отражение подняло тоже. Кир понял, что Кирилла еще нет. Он стал ждать. Минут через 20 Кир почувствовал, что зеркало завибрировало, а в отражении он увидел, что к нему идет какая-то темная фигура. Стало жутковато. Фигура подошла к зеркалу и уставилась на Кира. Это был Кирилл. Он стоял, смотрел на Кира, будто проверяя, он ли это. Потом лицо Кирилла напряглось, губы сжались в линию. Он решил, что Кир не пришел. И Кир не выдержал. «Ха, бро, ну и лицо у тебя. Сейчас заплачешь». «Кир», — шумно выдохнул Кирилл и расплылся в улыбке. «Ну и напугал ты меня. Я звал тебя весь день». Кир присел на корточки. «Я слышал, чувак». «Слышал? А почему не отвечал? Что ты сделал с волосами и с остальным? Эй, нахрена ты состриг волосы?» «Они мешали», — поморщился Кир. Напряжение между ними стало почти осязаемым. «Пора», — решил Кир и встал. «Окей». Кирилл улыбнулся и протянул руку. «Давай меняться». Кир стоял, держа руки в карманах куртки. «Я пришел поздравить тебя с днюхой и попрощаться». Протянутая рука Кирилла повисла в воздухе. «В каком смысле попрощаться? Эй, возвращайся к себе, тебя ждет отец». «Да не, мне тут свободнее. Никто не следит за мной, делаю, что хочу. Маман твоя зачетная женщина. Денег дает, на мозг не приседает, а работать не надо. Да и перспектив у меня тут больше». «Кир, не дури, это не твоя жизнь. Давай руку». Кир нагнулся и поднял с пола камень. «Прощай, бро. Спасибо за новую жизнь». И швырнул камень в зеркало. Зеркало брызнуло осколками. Кир развернулся, сунул руки в карманы куртки и, не оглядываясь, пошел к кабине лифта.